Перекоси, звісно, молодці. Я нічого не можу сказати, Вони свою техніку, да, я, я вже не уверен, що там Абрамсы, да, що тоже може генерал був у них Абрамс. От пишеться даже, чи показується, да, Брэдли. якби <су> Генерал Бредлі, ставший председателем об'єднаного комітету начальників штабів, так определил три варіанти ходу воєнних действий. либо уйти и бросить Южную Корею, попытаться выстоять и победить в целом в той обстановке, в которой мы находимся сейчас, не вовлекая слишком большие силы, либо пойти на всеобщую войну и привлечение в действие сил, достаточных для того, чтобы выбить весь этот народ из Кореи. В настоящее время мы действуем по второму варианту. В американском правительстве при рассмотрении документов многовариантного характера почти всегда настаивает в качестве предпочтительного на среднем из тех предполагаемых вариантов. А поскольку внешнеполитическое ведомство имеет тенденцию размещать свои рекомендации в промежутке между линией на бездействие и линией на, на всеобщую войну. Опытные бюрократы знают, что моральный уровень их подчиненных резко повышается, когда они избирают средний путь. Именно это ими Именно это имело место с тремя вариантами Бэтли. Хотя фраза ⁇ попытаться выстоять и победить в целом ⁇ не вовлекая слишком большие силы, просто повторяя дилему политики, не имеющие четко очерченных целей. Дин Ачесон подтвердил на языке дипломатии, что целью Америки в Корее на самом деле является поддержание патового под состояния. Целями Америки в Корее было покончить с агрессией и обеспечить невозможность ее повторения и восстановить мир, не дав определен... определения ни одному из этих терминов, Ачесон переходит к резкому осуждению эффективности предложен... предложенных Макарту мер. В том, что касается сомнительных преимуществ переноса войны в первоначально ограниченной манере на территорию материкового Китая, сказал государственный секретарь, следует обязательно взвесить меру риска войны общего характера с Китаем, риска советского вмешательства и третьей мировой войны, а также возможных последствий для солидарности внутри коалиции стран свободного мира. Трудно себе представить, что Советский Союз смог бы проигнорировать прямое нападение на материковый Китай. Они вот все сдали, все цену, якость jakoсь... Якби уклали ну, міру вже по тому, що Корею поділили на, на сферу да, влияння і все. Так, а що в нас жде цей доступна глава? Коли вона там буде? А 804. Ну ми вже, от, виходить, дочитуємо, я не знаю, чи я ще буду виходити. Наступне буде переговори з Комуністами і там Оденавр, напевно, не знаю. Якось так. А потім вже буде. Ну, далі, чим далі, тобі цікавіше становиться. В'єтнам, там, звісно, В'єтнам буде дуже багато. Три часті глави. Звісно, цікаво, чи про Афганістан буде, чи про далі конфлікти. Ну, би, Корея дуже цікава, як не странно. <-с from the country> як не странно. Ладно, чуваки і дівушки, читайте книжечки, я дочитую, якщо щось буде, то ще вийду, ну, напевно, вже більше всього, Нічого такого не буде цікавого. Бережіть себе та близьких, читайте книжечки.